Ну и как обычно, поздний вечер, 22.15, Passat. Там еще работы идут с Audi 5 но то потом откроем секрет. Что по Passat? Passat у нас передние, задние динамики зам... заменены. Зад у нас компоненты Voice, перед, точнее зад как Voice, перед компоненты Voice. И всем этим рулит Голова от Торса. Вот такая вот прикольная штука. А, и камера заднего вида. А -а -а. Интересная такая мультимедиа получается. Она ставится в штатное место в один дин. Но имеет здоровый крутой экран. С навигацией, с карплеем. Ну, все чего захочется. Сим-карта в бардачке, флешка в бардачке. Бардачок сломали не мы. Это было до нас. Но мы постараемся это исправить. Тут есть над чем поработать еще, но попробуем помочь исправить это. но ну, мультимедиа прикольная. Камера у нас. Где камера? Показывает классную картинку. И круто играет все это. И что я могу сказать по всему вот этому вот результату? Войсы, мультимедиа, один дин, но с большим экраном. Что могу сказать? Наша студия может подобрать мультимедию, динамики на любой бюджет, любые потребности практически под любую машину. Обращайтесь, кому интересно сделать. Даже под вот такие вот изощренные фантазии и желания один-один место, но хотелось большой экран. Вот, прошу вас. Мы нашли, подобрали. И крутые динамички. Круто играет. Так что, кому интересно, обращайтесь.